друзья, всем доброе утро. Снова мы с вами на рыбалке. Решила сегодня посетить наш ГЭС, попробовать здесь половить. Вон опять уже вода походу идет, шуршит, хрустит. Ребят, такая лепота. Вообще что-то мало, как странно. Обычно здесь народу очень много сидит. Ну, в принципе, из-за того, что погода такая ветреная будет. Видите, нет почти никого. Сразу же. Видите, как выходят, воду дают, вода поднимается. Ну, одна из точек есть, у меня тоже я здесь раз ловил. Сейчас найдем. Попробуем здесь половить. Коряжники. Камера, в принципе, есть, можно градус, что-то вообще говорится. Что можно там найти? Здесь коряжник. Видите, все разбурено. Обычно здесь народ сидит, что-то сегодня вообще никого нет. В общем, попробуем нам. Так, сегодня ловить будем на дьявола. Вот такой дьявол. И на мухомормыш. Вот он. Этот мухомормыш. Этот удочка у меня 1,6 грамма. А этот у меня 1,1 грамм. То же самое, только тут шарик. И здесь тот же самый мухомормыш. Да, конечно. Стоит что-то вроде бы. Птичка вроде бы стала. Сейчас попробуем.
утечка ничего не дает делать. То есть сносит. Пока мы это уберем. Не хочет соблазняться. Утечка бешеная. Мои 1.7 уносит просто нахрен. Ничего не держит, даже там стоит. Сейчас пойдем на крош, короче. Я там давно не был. Там посмотрим, что можно. Там можно половить, попробовать. Вот тут невозможно ловить. Адская погода, ребята, адская вообще жесть. Выбрался я на рыбалку. Просто жесть, вообще ничего. Вроде дошел, рыбачит. Поменьше ветра тут, он спасает. Он тут разбурено вроде бы что-то. Сейчас попробуем здесь. Здесь, короче, пупок, я как знаю. Тут ловил. Попробуем здесь. Там просто на ключе невозможно. Просто смысла я не вижу сидеть, что-то выжидать. Даже утечка закончится. Давайте попробуем здесь. Я тут давно не ловит что-то. Ну, может, что-нибудь поймаем.
палатку поставлю. Я уже ну, невозможно так сидеть. Надо палатку ставить. Сейчас поставим палатку. Стоит палатка. Сейчас сядем и будем спокойно ловить, разлавливать. Бегать не будем, на камеру пустую. Рыбка есть. Смысла нет бегать туда-сюда. Сейчас посмотрим. Будем раскачивать, смотреть. Палатка, ребят, явно получше, чем там на улице. Вот 3,80. Вот видите, на 3,40 что-то там шевелится, рыба есть. Нужна. Вау. Сейчас попробуем вот на такого. Это работает. Так, вот сейчас будем на вот такого вот оливку будем ловить, попробовать. Ее. То нормально. Есть. Дошел до дна. Это уже хорошо.
начинаю с классической обычной проводочка. О, что если даже на подброс взял. Вот он. Вот он, ребята, окушок. Вот он взял, хорошо сработал. На подбросе, короче, взял с первой проводки. Уже реализовали. Радует. Следующее еще быстрее. Он есть. Окунь. Сейчас я даю разные проводки. Стараюсь, короче, комбинациями делать. Там 3 быстрых, потом медленная, опять быстрый, медленная, переворачиваю, удочку по-другому держу. Вот одна взяла на подброс, первая сразу же, вот течка опять пошла, то есть опять понесло. Вторая взяла на игру, третья взяла на подброс, но она сошла. Вот. Попозже прекратится так. Мормышки экспериментировать. Рыба есть, что ее искать ходить. Можно даже не ходить, а просто вот сидеть, перебирать мормышки. Она стоит здесь. Ну, пока нету ничего. Сколько проводов уже сделал. Утечка, потому что
что-то другое попробовать. Так, легкий у нас. Тяжелее открывать. Так. Это у нас 65, да? Вот попробуем сейчас. Вот такого арбузика. Сейчас попробуем на арбузик. Это у нас сработал. Тоже меня радует. В сторону берем. Сейчас попробуем. Сейчас попробуем на арбуз. А как обычно, петелечкой. Раз. Так, за вас. Ну, можно одну-два раза так. Эх. Вот и все готово. Сейчас будем на нее пробовать. Несет что? Пошел. Пошел. Несет потихонечку. Посмотрим, что там вообще творится. Там нет никого. Сейфи. Рыба есть, ребята, просто брать не хочет. Рыба есть, окунь стоит, но брать не хочет.
Будем искать, пробовать, что ей надо. Арбуз не хочет брать. Не хочет. Так, сейчас попробую другую что-то поставить. Сейчас поставлю дискошарот такой. Посмотрим. Сейчас поставил опять дьявола с мухоморнышем. Делаю проводочку. И не хочет. И тут течка, короче, болтает. И тут громовую уносит. Просто жесть.
Непредсказуемо, непредсказуемо. А он ветер творится вообще, там такие порывы. Ужас. Не хочет брать, не хочет. Ребята, пробуем. Сырный кубик. Сработал. Я уж перепробовал. Мушу мамусь. Вот что-то ничего не хочет брать. А уж сыр сработает. Просто, конечно, можно было поискать его, походить, но там такой ветер, короче, это просто нереально. Ветер снег еще, короче, там валит. Короче, адская погода. Опять. Не хочет. Да. Зайка. Не хочет.
Все ушли, короче, рыба не клюет. Так что мы тоже домой. Сейчас палаточку соберу быстренько и будем выдвигаться. Все, до новых встреч, ребят. Всем пока.